Доброго ранку, брати і сестри, вітаємо Добре. вас все з тих же прекрасних земель Німеччини. Впевнений, що ви не очікували, що в кадрі побачите Андрія Миколаївича Дудкіна з його чарівною донькою Віронікою Андріївною, які просто почувши, що ми тут, хоч і далеченько від них, але в Німеччині вони приїхали, щоб побачитися, щоб обнятися, щоб поспілкуватися. І це дуже, дуже прекрасно. Це велика втіха для нас, бо ми бачимо підтвердження, що Слово Боже каже правду, що друг любить у всяке время і як брат явиться в час нещастя. І от Андрій Миколаївич, він, як друг, як брат, почувши, що ми тут, сказав: Все, я їду через три часа я буду на місці. Тому дякуємо, Андрій Ніколаєвич, дякуємо Віраніка. і Юля. Дякуємо, що відпустила чоловіка і дочку, і всі сім'ї Дудкиних, і дякуємо сім'ї Карілкиних за те, що привітання, передали да. привітання да, для Харківщини. Хай Господь благословить ваші сім'ї. Ну і собственно всі сім'ї, які є тут на німецьких землях, українці, особливо українці з Харкова, а особливо українці з Харкова і Святої Трійці. Ми помолимося зараз, благословимо день предстоящий, який перед нами. І коротко, Андрій Миколаївич розкаже, як вони тут поживають. Пару слов скаже Вероніка, і ми помолимося в кінці за Україну, за мир, за перемогу. І помолимося в цій молитві за всі країни, які допомагають нам, українцям, стояти, боротися і перемагати. Нехай Господь благословить. Боже, ми дякуємо Тобі за любов Твою, за милість Твою. Ми дякуємо Тобі за новий день, який ти нам подарував, і за можливість побачитися з друзями, з братами, з сестрами. Господь. Це велика милість від Тебе. Ми не очікували цього, але Ти благословив нас і Ти дав нам все необхідне в ім'я Ісуса Христа. Благослови Господь, все, весь народ Божий, який з нами сьогодні молиться. Благослови Алі дітей Слава. Божих, які сьогодні зранку Слава. шукають лиця Слава. Твого. Нехай благословіння Твоє буде над нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амін. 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 Отже, Андрій Миколаївич, розкажи пару слов, як ти, що, що в тебе в серці йокнуло, коли ти дізнався, що ми тут всього-навсього, в трьох годинах їзди від Твого дому. Я молюся нашій церкві, повспоминаю всіх. друзей, вы все мои друзья, я рад увидеть каждого. И придет время, когда мы обнимемся, будем вместе молиться в одном зале церкви Святой Троицы. Я верю в это и надеюсь на Господа. Аминь. Потому, когда я услышал, что э, Петр Николаевич э, приехал в Германию и где он находится, э, конечно, далековато, но я очень большой радостью, с великой радостью быстро собрался, буквально 20 минут. Э, и выехал Бросил все, все дела, все заботы Оставил и просто поехали Вот, и благодарю Бога За эту возможность встретиться, пообщаться Помолиться, быть свидетелем Его любви на этой земле Здесь, на этом месте, Господь Потому что он благ для всех Всегда и на всяком месте он благ И он любит, он заботится о нас И много, очень много есть что сказать Есть свидетельства много Но думаю, что будет в следующий раз Скажу, что на сегодняшний день мы ходим в церковь в городе Твире, хорошая церковь, из разных конфессий люди, ну, люди, которые ищут Господа. И потому очень приятно, когда ты приходишь, и люди приходят к Богу и поклоняются, и служат Ему. Поэтому очень хорошее настроение, очень хорошее наполнение Духом Святым. Каждое служение до того, как я нашел эту церковь, я ездил в другие церкви, не обращая на расстояние, потому что здесь сложно найти церковь, и чтобы еще и близко, чтобы как в Харькове, да, там вышел из дома и уже церковь. Так что... В Харькове ты жив чуть-чуть. Напротив церкви. Да, я жив напротив. церкви. близкий <laughs> до церкви. Ты Самый близкий к церкви был, да. да. То Здесь чуть-чуть по-другому. И приходится напрягать свою плоть, чтобы <laughs> душа поклонялась, и дух поклонялся Богу. Так что это хорошо. Я благодарю Бога за возможность находиться сейчас с Петром Николаевичем, молиться, общаться. Вероника, ты когда выехала из Харькова, тебе было 13 лет, а уже сейчас тебе почти 18. Ты и так подоросльешь. У меня такое впечатление, что. З Харкова ти виїжджала дитиною, а зараз ти вже доросла дівчина. От розкажи, будь ласка, на якій зараз стадії твоє навчання? Як тобі Німеччина? І от, слава Богу, ваш папа з вами вже може бути. Як... Взагалі тобі церква, де бачу, папі подобається, чи тобі також подобається. Розкажи, і хай люди, хоч голосок твій, почують, згадають, можливо, хтось пізнає для когось. Це вже можливо буде вже інший голос, то був голос дитячий, це вже дорослий голос. Ні, Гірманія мені очень подобається. Були свої моменти, особливо привикатись. Привикла, yeah, як Гірманії только через два роки перебування в самої к самим людям. было очень много новых друзей уже и старых слава богу конечно церковь то что папа нашел она мне очень сильно понравилась добрые люди хоть она и маловато всего 50 30, 30, 30 человек да, туда нравится мне очень ходить люди добрые отзывчивые немецкий у меня на уровне b1 Скоро будет тест на Б2, надеюсь я его сдам с Божьей помощью сдам. Разве Что с... это дает Б1, Б2? Б1 оно дает мне возможность перейти на новый уровень обучения в ту сферу, которую я хочу. Это дизайнер интерьера. Угу. Мне нужно от Б2 перепрыгнуть на С2, чтобы я пошла в университет на дизайнера интерьера, который угу. Хочу. Слава Богу. Слава Богу, що в тебе є ціль, в тебе є бажання вчитися, розвиватися. Нехай Господь допоможе, благословить. Амін. Так як ви вдвох приїхали, то ми лише можемо сказати, що передавайте вітання вдома, хай Господь благословить всю вашу родину. Дасть Бог колись побачимося всі разом. А зараз, Андрій Ніколайович, помолися, пожалуйста, за Україну. за Харьков, за Святую Третью и помолись за все страны, которые помогают Украине и украинцам. Доброе? Доброе. Дорогой отец, Спала мы благодарим тебя святый, за Боже, твою любовь, милость, за возможность приходить в святой святых через да, Крутую кротую святую. Мы благодарим Тебя за ту возможность находиться а в Твоем присутствии, Господь, которую Ты открыл во Христе Иисусе. Мы благодарим mm -hmm. Тебя за эту возможность молиться, Господь, призывать Твое святое имя, наполняться Тобой, наполняться Духом Святым. А благодарим Тебя, дорогой Отец. Мы прославляем Тебя, мы благословляем имя Твое святое, ибо Ты достоин принять всю славу, хвалу, честь и поклонение, Господь. Мы также молим тебя, Господь, за нашу да, родную Украину, Господь. Мы молим, молим тебя, благослови, Господь, народ Украины, благослови всех, кто там сейчас живет, переживает это трудное время, Господь. Это время испытаний. Это время боли и страданий, Господь. Но Ты, Бог наш, Ты утешитель, Господь. Да. Я прошу Тебя, благослови каждого человека. Сохрани, Господь. Наполни Твоим э, миром, Твоим покоем, Господь, во имя Иисуса да. Христа, Господь. Пусть придет Твое исцеление в сердца народа нашего, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы да. также молим да. Тебя за все церкви, которые находятся, Господь, э, в ближе э, в передовых зонах, Господь. Кто служит людям да. сегодня, да. благослови, наполни силой, наполни да. Желанием, Господь, не унывать, Господь, подни... чтобы подняли, обновили свои желания и подняли руки к небу, Господь, Благодарю. чтобы служили с радостью, служили людям Украины во имя Иисуса Христа, Благодарю. чтобы молитвы возносились к небу, Господь, от чистого сердца, Господь. Мы благословляемся церкви, которую Ты открыл, Господь, на сегодняшний день. Харьковской области, в городе Харькове, в Сумах, по э, всем регионам Украины, Господь. Мы благословляем каждого человека, который поклоняется и пришел к Тебе, Господь. Мы молим Тебя, благослови, Господь, объедини сегодня, чтобы были все в одном духе, Господь, в одном желании служить, Господь, Тебе, в одном служении, в одном служении служить друг другу, Господь. Благослови народ Твой, укрепи, Господь. Мы верим, Господь, что это время Плохое, оно оно прекратится. Ты остановишься. Ты не дашь больше страдать, чем э, мы можем снести, Господь. Ибо Ты, милующий Бог. Мы благословляем Украину именем Твоим. Мы молим да, Тебя, пусть Иисус, придет Твой мир, Твой покой и Твоя да, радость в наши сердца и да, в наши да, дома, Иисус, Господь, да. во имя Иисуса Христа. Мы также молим да, Тебя да. за все, э, за все за каждого человека, за всех людей, кто выехал с Украины, по, по этой причине, беззакония. Мы молим Тебя благослови все наших братьев и сестер, которые находятся по всем городам и странам, Господь, здесь, Господь, в Европе, Господь. Мы молим Тебя благослови, чтобы они обновились в духе сегодня обновились в Тебе сегодня, Господь, а чтобы они возносили молитвы в Тебе сегодня, Господь, и ревновали об Украине, Господь, во имя Иисуса Христа, чтобы они укрепились в Тебе сегодня, чтобы огонь Духа Святого сошел на каждого, и мы были светом и светильником на том месте, где мы находимся, Господь, светильником Твоей любви, Господь, благослови народ Твой во имя Иисуса Христа, и пусть имя Твое Святое прославится как в Украине, так и в Европе, Господь, во имя Иисуса Христа, через Твоих святых детей, Господь, благословенное имя Твое, Святое. мы благодарим Аминь. Тебя, Господь, за все благодарим Тебя, великий Бог, Тебе превозносим всю славу, хвалу, честь и поклонение, ибо Ты, Господь, достоин всей славы и хвалы. Аминь. Аминь. Благодать Господа нашего и Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и Святого Духа, хай будет с нами. Аминь.